От лица всего человеческого сообщества я хочу сказать, хватит. Меня ужасно, просто ужасно раздражают люди, которые оставляют мусор на природе. Совсем недавно мы были с моим парнем и с подружками на рыбалке. Я увидела там кучу мусора, и я просто не понимаю, вам сложно выкинуть его? Вам сложно положить в пакетик и вынести его с собой? Или вам сложно взять заранее какой-то пакет, как человеку, который приезжает на природу и видит весь этот мусор? Мне неприятно. Мы просто срём друг другу в глаза. Зачем? Можно мы это перестанем, пожалуйста, делать? Ну, ребят, реально. Давайте, пожалуйста, расхайпим это видео. Давайте будем присылать всем. Не дай бог меня смотрит человек, который мусорил на природе. Ты мне не нравишься. Пожалуйста, не делай так больше. Все, я высказалась.